Анна Ахматова. Мальчик сказал мне. Мальчик сказал мне, как это больно. И мальчика очень жаль. Еще так недавно он был доволен и только слыхал про печаль. А теперь он все знает. Не хуже мудрых и старых вас. Потускнели и, кажется, стали уже. Зрачки ослепительных глаз. Я знаю, он с болью своей не сладит, с горькой болью первой любви. Так беспомощно, жадно и жарко гладит холодные руки мои.